спится белыми ночами. В этом городе что происходит? Под покровом их белых ночей далеких краев нам привозят канделябры далечных свечей. Их здесь льет удивительный мастер. Он, конечно же, знает секрет вдохновения исправиться счастьем и найти за загадку ответ. Но загадка эта и захвачен с самых юных и влюбчивых лет. Чего же он нам предназначен белой ночь таинственный свет? В зеркалах, на каналах, где тени, в отражениях домов и дворцов, на Марсовом поле в сирене шифрограммы искать я готов. Ведь поэзии воздух напоен, летний сад на фонтанку глядит, из высоких церквей колоколен чистый звук над него летит. Я гляжу на Исаакия купол, вот на площади вздыбленный конь, я слышу, как звонко копыта высекают из камня огонь. Хорошо вдоль Невы прогуляться, поглядеть, как разводят мосты. Не могу я с тобой расстаться, как я знаю, не сможешь и ты. И надеюсь, разгадку я знаю, в это время не только лишь гость. Гулять всю ночь помогает Александр Сергеевич трость. На столе на странице открытой подсветляшет отличной свечи. Будет тайна сегодня раскрыта в этой белой бессонной ночи. Вот теперь лекция по хронобиологии. Следующее. В лучах божественного света все оживает в жизни новой. И путь свой мы пройти готовы, хоть знаем, что конечное лето. Загадка вечности и века, что отмеряют наши дни, что заставляет человека расти, стареть, затем уйти. Кто месяцы считает, годы, ответ поищем у природы. Итак, Создатель свет зажег до солнца нам со дней творения. Он все живущий обрек считать своих круговращений. Вертясь кокетки в шелк России, земля считает наши дни. А бледноликая луна и милый брат свой месяц считают каждый лунный месяц. Летя стремительно в круг солнца, замкнувший круг, считаем год. И сей божественный завод определяет жизнь и ход. Молодых когтей для нас не ново. Свет дарит жизни, с ней любовь. А к темноте молва сурова, старшит она и студит кровь. Как все живущие под солнцем, открыв глаза, мы видим свет. И верим, растворив оконца, что краше света в жизни нет. А ночью темной лезут страхи, и кошке серый зверь грозит. Поэтому, кто сам не смелый, под одеялом крепко спит. Отметим парадокс природы. Короче, дни, коль ночь бела. Но прибавляет наши годы без света ночь и темнота. И так выходит, день нас старит, а ночью телом молодеем. Мы демографию поправим, когда часами овладеем. Ночь и день, луна и солнце осветив бока земле, заглянув в мое оконце, считали время. Минул съеденный делами день, прошедший сутки прочь. Может, с мыслями собраться мне поможет друг мой ночь. Солнечные часы. С утра до ночи целый день часы считает палки тень. Но если ночью солнце спит, и время, может быть, стоит. Дело в том, что в солнечных часах гномон, вот эта палка, тень длинная, солнце высоко стоит, тень коротка, мелатонина мало. Вечером тень длинная, мелатонина много. Это показ солнечные часы старения. Следующее. Сквозь лет воронку просыпаясь, песчинки дней влекут на дно. Я, право, очень сомневаюсь, что это изменить дано. Стучали ходики на кухне. Гитара старая в углу. Нам пел про это ночью визг в каком-то 900 году. Но я на миг хочу вернуться в тот год, когда в глухом лесу впервые мальчиком услышал я их странное ку-ку. Теперь я знаю, что считала кукушка мне мои года. Считалось долго, и, казалось, что не дослушал я тогда. Сосуд наполненный до края, такую жизнь для нас рождения. Но с влагой быстро вытекает, уходит с временем течением. Могучий, если полон силой, будь сдержанным и спесивым. Пронесет через века тебя великая река. В судьбе равнинные, воды плавны, волнения редкие, но накладны. Но если жизнь твоя фонтан, то срок короткий жизни дан. Куда очень быстрый твой поток определить будет свой широк, ту жизнь свою награду закончишь водопадом. Мне ж по душе лесной ручей, что прыгает среди камней, он весел, чист, юн пока, но в нем могучая река. Стучит уютно мой бригет, владельцев прежних уже нет. Они являлись в этот мир, но завершили жизни пир. Я за ними не спешу, бригет немного поношу. Мой хронометр природный мама с папой завели, и без боев пчались годы, как в работе, так в любви. Но заряд у батарейки, видно, несколько ослаб, и придется отбиваться от болезней цепких лап.
Заменить ее удастся, я не знаю, может, нет. Коль сумею продержаться, до Соловников ответ. Стучит могучий талон, считает время века, когда ж на волю выйдет он, не станет человеком. И последнее. Гимн геронтологов. Я раскрою все секреты, мышкам жив пройду навек. Долголетием, как награды, будет счастлив человек. Я налью бокал хмельного, им запью мелатонин. И засну, что ж такого, хоть засну я не один. Месяца ко мне в окошко заглянул знакомый лик. Жизнь спешит, ты, брат, немножко, ты седой, но не старик. Пред природой преклоняюсь, мичуринец же я. Зреет, крепнет мое знание, свет и тьма мои друзья. Два коня в моей упряжке, им доверил жизнь свою. На санках со мной рядом та, которую люблю. Мы промчимся вихрем жизни, солнце с месяцем, привет. И с таким настроем славно проживем 2000 лет. И вам того желаю.